Любовь фанатов к своим кумирам, как правило, недолговечна. Обычно она проходит со временем в силу занятости, новых интересов или трансформации личности самого объекта вчерашнего обожания. Лишенные энергии своих поклонников, такие звезды быстро гаснут. Поэтому парадоксально в этих реалиях история движения Диерс, почитателей творчества Димаша Кудайбергена. Эти люди настолько преданы артисту, что, кажется, готовы подарить ему целую вселенную. Five, 4, engine ignition, 2, 1, 0. Relay and liftoff. As the countdown to Mars continues, the perseverance of humanity launching the next generation of robotic explorers to the Red Planet. Задача этой ракеты-носителя — доставить на Марс исследовательский ровер Perseverance, что переводится как «настойчивость». Довольно красноречивое название, учитывая, какой еще багаж доставляет экипаж. Главная цель — искать следы жизни на Красной планете. Но не поэтому про запуск НАСА из Флориды 30 июля 2020 года слышал весь мир. Ракета доставит на Марс посадочный талон с именем Димаша Кудайбергена. Его фанаты из разных стран позаботились о том, чтобы необычный микрочип попал на борт исследовательского марсохода. Настойчивые Диерс не в первый раз дарят своему кумиру космические подарки. Они уже добились названия именем Димаша Кудайбергена одной из звезд галактики Андромеда. Небесное тело с новым именем включили в вечный космический архив Space Service INC поклонники из Китая. Это один из самых многочисленных и самых деятельных его Диерс. Кстати, именно китайские фанаты первыми начали практику высадки деревьев в честь Димаша. В 2017 и 2020 годах на его день рождения мы дважды высаживали по 3000 цветов и деревьев на западе Китая. Это был пустынный район, который теперь дышит свежестью. Там есть специальная вывеска с его именем. Через несколько лет, когда растения вырастут, мы можем организовать тур, чтобы все увидели лес и сад, посаженный в честь Димаша. Таким образом, мы хотим показать нашу любовь и поддержку, потому что у самого Димаша большое сердце. Он любит помогать миру и помогать нуждающимся, и мы, Диерс, также хотим множить его добрые дела. Вспоминает, как впервые услышала завораживающий голос на китайском конкурсе I'm Singer. Говорит, после выступления Димаша уже не замечала музыкальных номеров других артистов. Все ее внимание было приковано к этому молодому мужчине с невероятной внешностью и талантом. А чуть позже, когда поняла глубину его души, решила помочь кумиру творить добрые дела. Китайские Диерс постоянно жертвуют принадлежности для библиотек, проводят благотворительные обеды и различные акции. Все от имени Димаша. Китайские Диерс вносят более 3 миллионов юаней в музыку Димаша, что эквивалентно $500 000 США. Финансы — это не главное, но, как говорят в Китае, где ваше сердце, там ваши деньги. Я говорю об этом не для того, чтобы хвастаться, сколько мы сделали или сколько потратили. Причина, по которой мы это делаем, кроется в музыке Димаша. Такая уникальная, такая необычная. Диерс хотели бы, чтобы его имя было в топах, чтобы все знали и услышали самый удивительный голос мирового класса. Поэтому мы максимально популяризируем его всевозможными способами. Основательница гонконгского фан-клуба Лиза Кан ездит за Димашем по всей планете. Казахстан, Россия, Беларусь, Великобритания, США, Германия, Франция. Она побывала на 42 концертах Димаша. Свою преданность объясняет не только тем, что ей нравится голос артиста.
Ее также впечатляет и... Когда он спел песню «Show must go on», я поняла, что у него небольшие проблемы с английским. Но, несмотря на это, он очень старается и поет очень красиво. Довольно быстро произношение его улучшилось. После этого я стала уважать его. И до сих пор, почти 4 года, я фанат Димаша. It has been almost 4 years I've been a fan of Dimash. Будучи фотографом, Лиза постоянно делает снимки кумира и публикует для тех, кто не смог приехать на выступление любимого артиста. На ее кадрах Димаш Кудайберген очень разный. Sometimes he can be naughty, silly, crazy. Иногда он может быть сумасшедшим, озорным, странным и даже немного упрямым. Он упрямый, чтобы защитить свои интересы. Это то, каким артист и должен быть, потому что легко угодить в ловушку, когда ты просто следуешь трендам и тому, что говорят люди. Ты перестаешь делать то, что тебе нравится, а делаешь то, что популярно. Тогда артист может потерять себя. И именно этот стержень в Димаше меня восхищает. Он делает то, что хочет. Профессиональную скрипачку Сан Шен тоже впечатляет именно сложность техники исполнения Димаша Кудайбергена. Уроженка Китая сейчас живет в Америке и исполняет на скрипке кавер-версии на его песни. На самом деле довольно сложно играть композиции Димаша, потому что его вокальный диапазон шире скрипки. В его голосе 6 октав, а у скрипки всего 4 октавы. Его песни действительно уникальны. Вот почему я решила сделать кавер на его композиции. Первая, которую я сыграла, была «Махаббат Бер Маган». Как и Димаш, Сан Шен – потомственный музыкант. Ее мама была профессором и всю жизнь играла на фортепиано. Отец был альтистом Шанхайского симфонического оркестра. Сама Сан Шен преподает. У нее 45 студентов, которым она прививает любовь к творчеству казахстанского артиста, а также к казахской культуре. I've heard of Kazakhstan, but I did not really know about Kazakhstan culture. Я слышала о Казахстане, но практически ничего не знала о казахстанской культуре, о вашей музыке. А когда я открыла для себя Димаша, то будто передо мной открылся новый мир. Я увидела в интернете, как прекрасна эта страна. Теперь я знаю, что Казахстан – одно из самых больших государств на планете. У вас великолепные пейзажи. Особенно меня впечатлило видео, которое он снял на песню «Хайран Елем». Such a wonderful sound. Алматинские горы и красоты Казахстана в клипе «Хайран Елем» впечатлили и Ремар Калиста. Индонезийская певица одна из первых спела песню Димаша и поместила видео в социальных сетях. Выпускница факультета инжиниринга признается, что не чувствует себя завершенной, если не может петь песни своего идола. Поэтому и решила записать кавер. Начала с изучения кириллицы. Говорит, некоторые слова очень тяжело поддавались произношению. Сначала он репостнул мое видео, мой короткий кавер на песню «Уматылмаскун» на его инстаграм. Я была безмолвна, когда увидела, что мой кумир поделился моим видео у себя на странице. Несколько месяцев позже он меня пригласил спеть на его концерте в Санкт-Петербурге. Я никогда не думала, что это может произойти в моей жизни. Мне казалось, что это был сон и что это был особенный подарок судьбы.
Правда, своим выступлением в России Ремар Каллиста осталась недовольна. Говорит, могла спеть лучше. Тогда ей казалось, что она подвела Димаша. I really want to become a professional singer, a success recording artist, just like him. Я до сих пор помню, как он обращался ко мне как к маленькой сестренке. И хочу сказать спасибо большое, Димаш. Спасибо. Я очень хочу стать профессиональной певицей, успешным артистом, как он. Хотя бы в моей стране. Мой план – это поучаствовать в большом конкурсе в моем государстве. И надеюсь, что это будет для меня большой шаг к успеху. Конечно же, я хочу приехать в Казахстан, увидеть то самое большое озеро, где был снят клип «Хайран Елем». Kosai Lake, the place where Хайран Елем music video was made. Кавер-версии на песни Димаша звучат и из Мексики. Лео Кантру адаптирует любимые композиции на испанский язык. Сам исполняет и выкладывает на своих страницах в интернете. Porque no escuchas y quiero gritar, porque no sientes por dentro gritar. Лео старается вникать в смысл текста каждой композиции, чтобы точно передать эмоции при исполнении. Bien, ¿cuánto tiempo? Yo creo que aproximadamente... Первая адаптация была к песне «Муталмаскун». Вначале я должен был понять смысл песни, а потом адаптировать ее, чтобы она не потеряла своей сути. Только тогда ее можно красиво исполнить. У меня ушло около 2 часов на ее адаптацию. Лео Кантро немного смущенно напоминает, что он не профессиональный вокалист, а лишь любитель. Тяга к музыке у него проснулась именно после знакомства с творчеством Димаша. Sí, después de Unforgettable Day adapté varias canciones. Я адаптировал на испанский язык еще несколько его композиций. Сейчас продолжаю работать над несколькими песнями, но они еще не выпущены, поскольку у меня не так много времени, чтобы практиковать свой вокал. Но это произойдет уже очень скоро. Я однажды написал Димашу на его инстаграм-странице, где приглашал его приехать в Мексику. Я отправил ему слова его песни, адаптированных на испанский язык, чтобы он мог исполнить их. Надеюсь, когда-нибудь это произойдет. В этой части света Димаша действительно ждут с нетерпением. Небольшое государство, соединяющее Центральную и Южную Америку – Панама. Здесь тоже появились первые диас, готовые лететь за кумиром на край света, чтобы увидеть его хоть раз и вживую услышать необычайный голос. Эмили Зарит и ее мама – одни из первых фанатов казахстанского артиста в своей стране. История Димаша в Панаме началась на странице социальных сетей, которую изначально вела моя мама, размещая фото и информацию о Димаше. Конечно, я помогаю ей в этом из-за того, что она не особо технологична. На нашу страницу подписаны некоторые панамцы, но в основном это представители других национальностей. Теперь Эмили с мамой стараются максимально популяризировать творчество Димаша в Панаме. Их приятно удивляет встретить здесь единомышленников, других диас из числа земляков. Здесь, в Панаме, не очень-то принято слушать такой музыкальный стиль, поэтому немного сложно сделать его известным. Но есть панамцы, которые писали нам в аккаунт, говорят, не знали, что здесь, в нашей стране, есть страница поддержки Димаша. Говорили нам, что они взволнованы этим. И они даже рассказали нам о своем опыте, когда у них была возможность поехать за границу на концерты Димаша. Наша с мамой мечта попасть на его концерт. Было бы здорово, если бы он выступил у нас, но более реалистично, наверное, будет поехать на его выступление в какое-то другое государство. Панамским фанатам есть на кого равняться. Причем совсем недалеко – Коста-Рика.
1500 подписчиков в Инстаграме и 20 тысяч на Фейсбуке. Somos un club de fans nuevo. Su administradora. Мы новый фан-клуб. Его администратор Кристина Кесада некоторое время назад начала с группы WhatsApp, которая постепенно становилась все больше. Мы увеличивали количество Dears в нашей группе, пока не стали тем, кто мы есть сегодня. С января 2020 года мы зарекомендовали себя как фан-клуб, работающий над достижением целей Димаша, популяризацией его выступлений и продвижения его карьеры. Мы как клуб участвовали в видеосъемках поздравлений Димашу с днем рождения, а также координировали свои действия с другими клубами Латинской Америки для участия в крупных мероприятиях. Костариканские Диас также ждут приезда Димаша в свою страну. А пока делают все, чтобы их кумира узнали как можно лучше на этой стороне планеты. На самом деле Димаш мало известен в нашей стране, но мы упорно работаем над тем, чтобы увеличить количество участников нашей группы. И мало-помалу к нашему клубу присоединяются все больше людей. Мы также очень усердно работаем над тем, чтобы его выступления попали на радиостанции нашей страны. Удивительно, как растет популярность Димаша в Южной Америке, на континенте, где не было ни одного его концерта. Паула Профета из Аргентины стала активно интересоваться казахстанским артистом после того, как впервые услышала песню «The Diva Dance» в исполнении Димаша Кудайбергена. Известно, что эта композиция из фильма «Пятый элемент» — это интегрированный проект, частично спетый несколькими артистами и частично созданный на компьютере. Создатели инопланетного хита были уверены, что ни один отдельный человеческий голос не сможет осилить мелодию в столь широком диапазоне. Они еще не знали, что уже родился исполнитель, который через 20 с лишним лет споет «The Diva Dance» на своем. Я познакомилась с творчеством Димаша через песню «Diva Dance». После этого, чем больше песен я слушала, тем больше было мое восхищение. Поэтому в сентябре 2019 года в городе Росарио была создана организация Dimash Dears Argentina (DDA). И благодаря сотрудничеству с консульством Казахстана мы смогли узнать много интересного об этой стране, в том числе и о ее языке. С самого первого момента мы работали над распространением творчества Димаша с помощью собраний и культурных мероприятий в разных частях нашей страны. 3 декабря того же года Лаэра Димаш родилась как радиошоу на радиостанции в моем городе. Оно транслировалось на нашей странице в Facebook. Сейчас круглосуточная онлайн-радиостанция «Ла Эра Димаш» радует слушателей в 95 странах мира. 2020 год удивил нас как очень темный и неопределенный год. К счастью, Димаш был светом для многих его поклонников. В моем случае это был двигатель, который побудил не сдаваться. Моя цель состояла в том, чтобы его музыку можно было услышать в каждом уголке планеты. Именно так 14 июля вышло в эфир онлайн-радио «Эра Димаша». Мы ежедневно генерируем наш собственный контент и помимо радио распространяем его через наши социальные сети. Одна из наших целей – способствовать культурному обмену между Аргентиной и Казахстаном. Мы работаем над новыми проектами на 2021 год, новыми предложениями для радио и блога. Радиостанции, посвященные Димашу, действуют и в других государствах. Одна из самых молодых открылась в 16 тысячах километрах от Казахстана, в Чили. Диамаш FM работает нон-стоп и транслирует практически весь музыкальный репертуар Димаша Кудайбергена. Димаш зародилась с целью распространения информации о жизни и творчестве Димаша Кудайбергена для членов клуба Dears в странах Латинской Америки, который объединяет 20 государств с общей лигой. И в каждой из них есть свой фан-клуб. Мы одна из первых онлайн-радиостанций, которая вещает в режиме 24/7 о жизни и творчестве Димаша. Ко мне присоединились 2 чилийские милашки, Мане и Виви, которые отвечали за выпуск специальных
музыкальных программ по пятницам, где мы обсуждали различные темы о музыке и культуре Димаша. Трансляция всех программ на онлайн-радиостанции проходит при поддержке официального южноамериканского альянса Димаша Кудайбергена. Это группа, созданная Dears в Южной Америке. Как радио, мы мечтаем сопровождать Димаша на каждом его выступлении и концерте, доводить каждую деталь его выступлений для членов клуба Dears. Мы также хотим следить за каждым шагом Димаша Кудайбергена, ведь он наполняет наши жизни своим прекрасным голосом и питает нашу душу своими человеческими качествами. Мы Димаш FM. Да здравствует Димаш! Алга Димаш! Алга Димаш! Члены фан-клуба Димаш Кудайберген Грис последовали примеру других Dears и тоже открыли онлайн-радиостанцию в Греции. Похоже, что создание радио в честь Димаша становится трендом. Димаш сейчас довольно хорошо известен в Греции. Все больше и больше людей присоединяются к нашему фан-клубу, и это нетипично для греков. Они не привыкли к идее фан-клубов. Мы стараемся продвигать песни Димаша разными способами. Один из них – создание онлайн-радиостанции. С другой стороны, мы активно делимся контентом с другими радиостанциями по всей стране. Используем социальные сети, чтобы более активно распространять информацию о нем. Инстаграм, Твиттер, Ютуб, Фейсбук. Греческие Dears активны на всех интернет-платформах. Их космическая настойчивость позволила за короткий срок заметно расширить список поклонников Димаша в этой части Земли. Они начинали с 5 энтузиастов, а теперь их больше 1300 человек. Мы организуем посиделки в канун Нового года, раздаем подарки ручной работы, связанные с Димашем, проводим местные конкурсы с подарками, которые опять же связаны с Димашем. Ко всем мероприятиям мы всегда приглашаем присоединиться новых людей, которые не знакомы с Димашем, и знакомим их с его музыкой. О казахских национальных инструментах, а также культуре, традициях и природе, а главное, о жизни и творчестве Димаша вещают из этой студии польские Dears. Они основали радиостанцию, которую так и назвали «Радио Димаш». Oczywiście, jak zawsze, Как это часто бывает, генератором различных идей становится недовольство. Я был зол на тот факт, что у нас не получалось пробиться в польские средства массовой информации, что Димаша в них так ничтожно мало, что наши инициативы застревают в процессе. Сама идея радиостанции существовала давно, но казалась нереальной, невозможной для осуществления. Но зато, когда я серьезно разозлился, я стал проверять возможности ее реализации. Я ознакомился с существующим законодательством, проверил минимальные требования по техническому оснащению, необходимые для запуска радиостанции, на каком сервере она должна располагаться. И оказалось, что все это совсем не так и страшно. Для начала совсем не требовалось 1 000 000 злотых. Можно было запустить радиостанцию на начальном этапе. И пошло-поехало. I śledziłem jego losy. Трансляция проходит с участием зрителей с фанатами. Это тоже важно. Мирелла, расскажи об этой программе, потому что ты ведешь топ-7 вместе с Розой. Mamy długą listę różnych wykonań Dimasza. У нас есть длинный список различных выступлений Димаша. В этом списке более 100 наименований. Когда наш программный совет собирается онлайн каждый понедельник, мы проводим жеребьевку. Каждый из нас дает номер соответствующей позиции в плейлисте. Таким образом, мы выбираем 12 песен, которые опрашиваем на нашем радиосайте. И приглашаем наших слушателей сыграть, потому что они могут выбрать из этих 12 песен, которые им нравятся больше всего и которые они бы хотели услышать в нашей трансляции в четверг. Мы закрываем голосование в среду в полночь, а в четверг представляем 7 песен, набравших наибольшее количество голосов, и добавляем к ним комментарии. Мы всегда предоставляем информацию о деталях создания композиции, об авторах и определенном контексте их исполнения. Мы стараемся добавлять разные анекдоты или свои воспоминания о концертах, на которых исполнялись произведения. Польская радиостанция «Димаш» финансируется исключительно на средства самих фанатов, не имея никакой поддержки извне.
Одна из главных задач этих диерс – построить полноценное средство массовой информации, которое не просто транслирует музыку Димаша, но и дает слушателям полезные и интересные сведения. Именно так родилась идея создания передачи «Рассказы из Большой степи». Это истории, рассказанные вживую из студии об истории Казахстана, о государствах Центральной Азии, о Великом Шелковом пути. Здесь речь идет обо всем, что может быть интересно европейскому туристу в наших краях. Она выходит в эфир на 2 языках – польском и казахском. Один из выпусков авторы посвятили 175-летию великого казахского поэта Абая Кунанбаева. Historie nasze mogą się znaleźć w Chinach. Это очень интересно, это очень меня увлекает, так что раз в неделю у меня есть 15 минут, чтобы поделиться со слушателями одной историей из Большой степи. А я хочу добавить, что эта передача настолько увлекательная, что я сама жду ее с нетерпением всю неделю и даже перестаю принимать телефонные звонки, когда она начинается. Это действительно очень красивые повествования. Напомню только, что передача выходит по четвергам в 20:00 польского времени. Если только есть желающие к нам присоединиться и послушать, приглашаем. Передачи часто повторяются, все передачи, время повторов публикуется заранее. Также на нашей стороне можно знать. Информацию можно найти на нашей страничке в интернете, но обычно повторы идут по пятницам в 20:00, а затем в полночь и в 4 утра, то есть уже в субботу и еще в воскресенье в 16:00. O 16. Także zapraszamy na naszą stronę Radio Посетите Dimash. наш сайт radiodimash.pl. Адрес сайта похож на название нашего радио, что упрощает его запоминание. Есть и плеер информации о том, как установить приложение. И есть информация о том, где нас слушать и на каких платформах. Способы, в jaki sposób. Само собой разумеется, что самый простой способ просто поискать веб-сайт и включить радио с веб-сайта. Ничего не нужно устанавливать. Совершенно верно. Это самый простой способ. Здесь я расскажу о некоторых наших планах на будущее. Помимо чата, в будущем будет доступна Live Room для прямого общения и комментария в реальном времени во время трансляции. Да, но, может быть, пока не будем раскрывать такие секреты. Давайте действовать как Димаш. Пока не будет готово что-то еще, не будем об этом говорить. Хорошо, хорошо. Это будет soon. Będzie soon. Новые решения. Soon. Встречи с гостями, в том числе и со знаменитостями, часто проводят в фан-клубах, входящих в евразийское сообщество поклонников Димаша. Очень большое количество артистов в моей жизни было, к которым я мог бы применить как-то слово «кумир». Да, они были, но в любом случае вот это вот притяжение к артисту, оно уходило со временем. Понемногу, а потом как-то переходило в такую стадию стенд-бай какой-то такой, по умолчанию. Да. А здесь этого не происходит, и это прям, не знаю, меня очень удивляет, и не только меня удивляет. Я удивляюсь, когда люди в течение 5 лет проводят часы своего времени в клубах, и они успевают все. Они успевают заниматься детьми, они успевают заниматься всеми своими бытовыми вопросами, и они сами поражаются этому. То есть они взамен этой работы, которую они делают в клубе, они получают большой импульс обратно, что их очень сильно мотивирует. Многие пишут, что да, там, вплоть до того, что если самочувствие не очень хорошее, то есть нужно зайти в фан-клуб, почитать, и через 5 минут все как рукой сняло. Сегодня евразийский фан-клуб – один из самых многочисленных среди русскоговорящих государств. На его 7 площадках насчитывается больше 200 тысяч фанатов. Причем формироваться это движение начало еще до участия Димаша Кудайбергена в китайском конкурсе «I'm a Singer». Костяк стал формироваться с 2015 года, когда молодой, малоизвестный казахстанский артист участвовал в славянском базаре. И они же, ЕФК, в числе первых наладили контакт с фанатами из Поднебесной, когда о Димаше заговорил весь мир. И здесь прекрасно понимают, чем был вызван такой ажиотаж вокруг талантливого исполнителя.
И дело тут не только в голосе. Мне очень нравится, что Димаш и его семья, они всегда призывали, чтобы фанаты меньше дарили им каких-то цветов, каких-то подарков, а больше участвовали во всяческих социальных проектах, в благотворительности. Фан-клубы занимаются и ЕФК в том числе не просто какой-то популяризацией своего артиста, а именно приносят пользу обществу дважды в год. Это 100% благотворительность, которая приурочена к датам рождения самого Димаша, 24 мая, и к рождению именно самого названия фан-движения, которое дал Димаш 30 января, название DEARS. Это самый минимум благотворительности, который может быть организован всеми фан-клубами. Кстати, казахстанские DEARS стараются перенимать самые нужные практики со всего мира. Например, акция «Коробочки храбрости» латвийских фанатов Димаша – это проявление высокого гуманизма, которое теперь будет практиковаться и в Казахстане. Суть в том, что дети, которые находятся в больнице, в онкологических отделениях, они проходят частенько очень болезненные процедуры. И вот чтобы как-то облегчить их страдания, как-то поддержать их, люди придумали вот предлагать после этой процедуры такой маленький подарок из коробки храбрости. И это может быть совсем какая-то мелочь, игрушечка, но она помогает ребенку переключить свое внимание с своей боли на вот этот вот небольшой вот этот подарочек. В первый раз DEARS в Латвии покупали подарки для детей со слабым здоровьем только своими силами, подключали знакомых и родных. Вторую акцию приурочили к годовщине фан-клуба Димаша в сентябре 2020 года. На этот раз к участию в благотворительности подключились куда больше людей. Мы позиционировали эту акцию, естественно, как акцию DEARS, фанов Димаша, да, что это наша акция, и мы, естественно, да, именно Димаш был вдохновителем нашим, чтобы проводить нечто подобное, потому что эта акция, мне кажется, очень в духе Димаша. Он всегда с такой особой нежностью относится ко всем детям. И нам показалось, что вот именно такая акция очень уместна. Теперь своим опытом Элеонора из Латвии делится с казахстанскими единомышленниками. DEARS из алматинского клуба «Димаш Салем» решили организовать подобные акции и на родине своего кумира. Элеонора, я хотела у вас спросить, вот мы тоже занимаемся благотворительностью с детским паллиативным центром. Я видела у вас в Инстаграме, что вы собираете коробки храбрости. Не могли бы вы мне рассказать немножко, что туда можно ложить, что нельзя ложить? Да, там есть ограничения, но несложно. Там игрушечки должны быть новые. И вот в упаковке. Суть в том, что детки, они с ослабленным иммунитетом, и им нельзя соприкасаться с никакой вот чужой микрофлорой. Поэтому самое главное просто новые игрушки, не мягкие. Ну а так собираем обычные, как для обычных деток, для мальчиков, для девочек. Вот еще нюанс. У нас в первую коробку попали приколочки для волос, и никто сразу не сообразил, для девчонок, девчачьи такие, никто не сообразил, что детки проходят химиотерапию, и у них волос просто может не быть. И где пришли вообще к этим коробкам храбрости, и с чего вы решили их это собирать? Знаешь, случайно, мы не знали о такой возможности, но вот у нас есть одна DEARS в клубе, у нее коллега, и у коллеги сын болен раком крови. И вот именно от нее мы узнали, что такая возможность поддержать деток существует. И все DEARS согласились. Нам показалось, что вот это очень такая действительно добрая акция, которая
может этим детям немножко облегчить их страдания. Процедуры, вот, которые они проходят, они очень болезненные. И эта игрушка, она как подарок за храбрость. Координатор клуба Димаш Салем часто выходит на связь с зарубежными Диерс. Гульнара Тауанова уверена, что членство в фан-клубах Димаша часто помогает людям обрести себя истинных. Ведь человек по своей природе милосерден и добр. А участие в подобных акциях еще и от имени своего кумира – это отличный повод пересмотреть свои жизненные приоритеты в пользу духовных ценностей. И достаточно быстро это понимание приходит к людям в разных концах земного шара. И вот в каждой стране у нас сейчас, по таким нашим подсчетам, у нас сейчас фан-клубы есть в 150 стран мира. Вплоть до такой страны, как Гондурас, Восточная Австралия. И, в общем, одну страну я даже искала на карте, я даже не знала, где это находится. Страну Диерс населяют люди, которые любят Димаша. В этом мире Димаша существует свой порядок, который Диерс со всего света стараются блюсти. Законов нет, есть правила. Есть основные правила, это мы не обсуждаем политику, не обсуждаем религию. Есть еще одно из правил, мы стараемся не нарушать личное пространство Димаша. На любое селфи, на любое фото должно быть личное разрешение Димаша, что он согласен сфотографироваться, что он согласен сделать селфи. Свод правил создавался в 2017 году, после одного такого встречи, не совсем это удачной. Поэтому мы решили создать свод правил, который, в принципе, опубликован в ВКонтакте, есть в чатах. И мы всех фанатов стараемся ознакомиться с этими правилами, чтобы, старались, чтобы они соблюдали все это. Именно эта любовь к артисту порой позволяет им, поклонникам, творить настоящие чудеса. Особенно для детей, которые так в этом нуждаются. Совершенно неожиданной радостью стала для Али Турганбекова встреча с Димашем Кудайбергеновым. В тот день артист сыграл в футбол со школьной командой и еще долго общался с учениками. Для подрастающего поколения такие встречи крайне важны с точки зрения воспитания, уверены педагоги. Мы детям рассказываем, какие у нас были деды, личности, как Сакин Сейфуллин, как Абай, но они прошлого века люди. Им хотелось бы современных людей иметь. Поэтому, не находя в нашей стране, они будут, естественно, ориентироваться на зарубежных людей. Тех, которые заполонили соцсети, те, которые хорошо известны всем. В таком случае мы теряем молодых людей, нацию. У них ориентир другой. А Димаш тут как тут. Прямо природа создала. Наши чаяния, наши мольбы нашего народа, видимо, почувствовала. Вот это создала сама судьба Димаша. Он современник. Он хорошо знает свой родной язык. Он владеет им искусно. Он очень красиво разговаривает. Поведенческая культура высокая. Он уважает своих родителей. Он чтит основы ценностей семьи. Он чтит взрослых. Его поведение, где бы он ни находился, всегда хочется за ним наблюдать. Молодым детям особенно. Поэтому самый раз это его личность для подрастающего поколения, цель, к которому они должны двигаться. Благодаря Димашу и его вселенной Диерс в этой школе появилась еще одна замечательная практика. Здесь создали детскую библиотеку, подобно тем, что открывают китайские фанаты в провинциях КНР. Эта девушка создала в школах Китая, Тайваня первые читальные залы. Это китаянка очень известная, мы ее хорошо знаем. На концертах Димаша встречались и знакомились. Вот она создала в школе Тайваня читальный зал, читальный уголок. Создала посредством помощи всех фанатов местности. Создала читальный зал и посвятила его Димашу. Где-то за рубежом посвящают читальные залы. И хотят, чтобы их дети были похожи. Изучают его личность все.
начали изучать его. А мы чем должны заниматься, как не этим? И тут же помогли мои соратницы, вот Фариза, Малика. Вот они собрали, говорят, давайте мы сделаем такой зал читальный, где дети без границ могут проходить, читать. И вот это читальный зал, уголок, посвященный творчеству Димаша, его личности, образовался в течение 2-3 месяцев. Здесь более 2000 книг. Все книги в свободном движении. Дети могут, это не как школьная библиотека, не записываются. Я очень рада, когда здесь дети сидят. Учителя переживали, что здесь дорогие книги будут пропадать. А я говорю, я предполагаю, если пропадают книги, радуйтесь, потому что их читают, значит, вот так вот пропадают, мы восстанавливаем, приносят, заменяют. Но никогда книги не ищем, если они пропали. Мы к этому начали тоже привыкать. Это читальный зал, свободное движение. Я об этом узнал Димаш как-то. Он передал 2 книжки в 2 томах, подписал детям. Поступки китайских поклонников Димаша часто служат примером для диас всей земли, а порой они поражают и самого артиста. Нам удалось записать эксклюзивное интервью с Жан Квинжинг. Это та самая медсестра из Ухани, которая нанесла на своей форме слова «Димаш» и «Диерс» во время глобальной пандемии коронавируса. Во время вспышки эпидемии в Ухане я написала имя Димаша на своей защитной форме. В целом я не преследовала никакой цели. Я люблю слушать, как поет Димаш. И хотела с помощью своего кумира поддержать себя, свой родимый край. Тогда я очень хотела, чтобы эпидемия закончилась как можно скорее, и мой город и его жители смогли как можно быстрее одержать над ней победу. Тогда на своей странице в интернете Димаш Кудайберген выразил слова поддержки уханьским медикам. Жан Квинжинг признается, что не ожидала реакции кумира на ее проявление любви к его творчеству. Тогда я и не думала, что Димаш на самом деле в Weibo и Instagram поддержит меня. Узнав об этом, я была очень рада, очень восторжена. И у меня появилось больше уверенности в борьбе с эпидемией коронавируса. Поддержка Димаша Кудайбергена, помощь друг другу и всем, кто в этом нуждается, пожалуй, главные постулаты вселенной Диерс. Это движение фанатов уникально тем, что было создано по зову сердец. Никаких навязанных менеджеров или администраторов от музыканта. Только поклонники, которые сами избрали этот путь. Каждый из них живет одной мечтой – быть полезным для своего кумира. И, конечно, каждый мечтает однажды провести время с любимым артистом. Мы спросили их, если бы вам удалось выиграть один день рядом с Димашем Кудайбергеном, что бы это был за день? Большинство ответили, что показали бы ему родные места и задали множество вопросов. А еще постарались бы чем-то помочь. Я знаю здесь несколько мест силы, которые называют именно очень на слуху здесь, именно в Сочи находится. Это какое-то, к примеру, то же самое озеро Кардевач, именно очень древнее озеро еще, которое было создано, когда ледник сходил. Вот. Можно было просто отдохнуть, помедитировать и набраться каких-то сил, чтобы в дальнейшем сделать еще больше. Я бы повела его в наш действительно красивый зоопарк и покажу ему свою музыкальную студию. Я знаю, что он пишет много песен, и он замечательный композитор. Мне бы хотелось сыграть его сочинение. Если однажды Димаш окажет нам честь посетить Чили, мы хотели бы показать ему знаковые места нашей страны, такие как амфитеатр Ля Кинта Вергара, где проходит международный фестиваль песни Винья дель Мар, самый важный в Латинской Америке.
Если будет возможность провести один день с Димашем, разве это возможно? Если действительно представится такая возможность, тогда я повезу его на свою родину в Ухань. Мы бы прогулялись по городу, я бы показала ему башню Желтого Журавля, реку Янцзы, мост, озеро Дунху. Я бы угостила его уханьскими вкусностями. Димаш, добро пожаловать в Ухань! Если будет у него возможность, конечно, может быть, съездил бы с нами в Центр паллиативной помощи к нашим деткам. If I want a day with Dimash, I would definitely invite him to Hong Kong. Мы бы сели на трамвай и катались по улицам Гонконга. Я бы повела в известный ресторан, и там можно выбрать ингредиенты для своей лапши. Курицу с лапшой, рыбу с лапшой. И, конечно, мы бы поехали на острова. У нас в Гонконге очень красивая сельская местность. Это отличный контраст с каменными джунглями Гонконга. Muy buena pregunta. Я видел, что Димаш любит футбол, и я тоже люблю футбол. Мы могли бы сыграть с ним. Я также видел, что ему нравятся компьютерные игры. Мне тоже. И почему бы и нет? Мы могли бы с ним спеть вместе. Может, он дал бы мне урок по вокалу. Если бы у меня была возможность лично встретиться с ним, я бы сначала поблагодарила его за его работу, усилия и самоотверженность, а затем пригласила бы его познакомиться с Аргентиной. Потом мы бы пошли на выставку, и я бы подарила ему картину, которую сделала для него, используя технику живописи, популярную в Буэнос-Айресе. Я бы хотела пойти с ним в приют, потому что этим детям действительно нужно много милосердия и любви. Его голос утешает их. Я хочу быть свидетелем этого и подпевать им. Сейчас уже сложно сказать, в скольких странах действуют фан-клубы Димаша. Поклонники творчества казахстанского артиста постоянно расширяют географию и удивляют креативностью выражения своей любви. Благотворительность от его имени в разных проявлениях, радиостанции в честь Димаша Кудайбергена, исполнение кавер-версий его песен — это не говоря про самолеты, нанимаемые для прилета на концерты, украшенные гримерки и улицы, обвешанные баннерами с лицом казахстанского музыканта. Кстати, марсоход «Настойчивость» должен прибыть на орбиту Красной планеты к концу февраля 2021 года. Поклонники артиста надеются, что к тому времени глобальная пандемия отступит, и их кумир возобновит концертные турне по нашей планете. А это значит, Диерс смогут продолжить удивлять любимого артиста и расширять горизонты вселенной Димаша Кудайбергена.